На самом деле нет, не могу. Не знаю ни один фонд. Не приходилось пользоваться ни мне, ни моим близким, знакомым. Ну, вот так сходу с налета я не могу. Ну, очень много разных медицинских, экологических и прочих, но как они там конкретно точно звучат, я не знаю. Не, благотворительные организации я не знаю, но вот это что ставят такие пока кошеки для сбора, там и Данылку. Ну неизвестно, кто их поставил, зачем, почему. Особо документов нет никаких у них. То есть, я не знаю, я на такое не поведусь, например. Ну я знаю, что есть фонды э, Пинчука, Ахметова. Я знаю, такие вот известные. Ну, помощь, помощь реб... матерям и ребенку есть. Ну, вот такие вот я знаю, так, так, такого плана. Вот. Знаете, что смотрите. слышал по поводу антиспид, потом в общем-то и все. То есть, ну, то ж на слуху, то что сейчас що щас швидко розповідається той спожу сказати, ну такі, які я вже говорила, це ж Денис Сландія, то ще й чула. Потім фонд ЮНІСЕФ це те ще найну найбільш такий масштабний відеон, який фактично діє в Україні, і його можна побачити ну ледь там не на кожному бікборді в будь-якій частині Києва, тому що їхня діяльність доволі на такому си сильному рівні пов'язана. От те, що я бачила. Так, що там еще фонды. Ну, загалом назви э, назвы такие, как там добро, будь, добро, Надія. Вот такие я встречала. Вот, а, ну, больше Пока нет. Гринпис, озеленение. Ну, только Пинчука слышала, как бы. А так никаких. Может быть. Мне говорят, есть некоторые, может быть, и помогают, но не афишируют это. А Пинчук, наверное, настолько наворовался, что хочет уже много дать от а того, и... А может быть, и нет, кто его знает? Нет. Назвать точно не могу, но знаю, что их много. Это американская киноактриса, которая помогает детям. Анджелина Джоли, я знаю. Вот это точно она отдает благотворительность детям. А вот из наших, я даже не могу сказать, откровенно говоря, да, я не слышала. Из наших звезд, из нашего бомонда, чтобы кто-то выделил благотворительность, что-то как-то... Фонд Святой Марии. Ну, я слышал такую организацию, благотворительность как пища жизни. Слышали про такую? Это благотворительная организация, которая занимается там вроде бы бабушек, дедушек, социально незащищенных верст населения.